как я уже говорила, Турция очень привечают кошек. Их не гоняют, их наоборот. Как бы тут вот благоволят. Домики построены везде, корм разложен. К собакам нет такого отношения, не видела. А вот кошки, да, может быть, что-то с чем-то как-то это связано, я не знаю. Ну, вот. Как-то вот так вот. О, какие сидят кошки. Это вообще сидит как памятник на дереве. Он что делает, он что делает. Что-то оторвала. Отрывает и это и сбрасывает. Кору, что ли, там какую-то отрывает. И вот этой вот кошки сбрасывает. А это что-то не как пантера черная. Вот идет. Куда ты побежала, киса? Красавица с зелеными глазами. Все, и это за ней спрыгнула. И это сейчас куда-то тоже направилась. Ну и куда вы, киса, пойдете? На водопад? Ну сходите, мы там уже были. Обратила внимание, что здесь такие крупные собаки, вообще вот как телки, прямо громадные. И вот все такие вот спящие, спокойные, да, они не лают, не бросаются. Ну, подойдут, понюхают и отходят. В основном они вот в таком безмятежно спящем состоянии. Нет у нас ничего, нету. А это кто? Что ты хочешь? Нету. Пошел. Ага. Разборки. Кошка, ты сидишь и ничего не боишься, да? Ну как, она ушла за угол. Попрошайки. Ко мне на колени. Где попрошайка? Нету ничего у нас. Нету мяу ничего, нету. Попрошайки. Мы ничего не принесли вам. Я даже не знала, что вы тут есть. Нельзя ничего приносить. Слушай, ну ты вообще, подруга, обнаглела, мне кажется, нет? Ну куда ты? Подруга, не обнаглела, да? Мне кажется, ты обнаглела. Принесла им колбасы из ресторана, несъедобные. Они теперь все около меня сидят и ждут. Да, киса, ты ждешь? Котенок маленький. Ну, маленький, а так сейчас накидывался. Слушайте, вообще, они причем не боятся, прям запрыгивают. О, киса, запрыгиваешь. Вот это самая любопытная кошка.
Что, не боится? Гладить не дается. Начинаешь гладить, они только шипить начинают. Ну что делать? Лапы. Лапы. Кошка. Лапы. Прикормила. Мне их так жалко, они сидят тут просят. Я вынесла на пару кусочков колбаски. Все, они теперь все около меня. Я их мама. Да, кис? Очень любопытная. Вот эта кошка вообще просто. Сочетает. Лапы, лапы. Лапы. Видишь, не надо, она царапает. Ты чё? Что такие прям вообще? Дикий?